Первое, что нужно сделать перед покупкой пылесоса, это проверить, а есть ли на него фильтры, есть ли на него расходники. Вы не представляете, как часто к нам обращаются люди, которые купили пылесос на Алиэкспрессе, там, на Озоне, еще где-то. Купили самый дешевый и теперь не могут найти фильтры. И что теперь с ним делать? Поэтому всегда перед тем, как покупать пылесос, посмотрите, вбейте в интернете модель пылесоса, который хотите купить, и слово «фильтр». А как выбрать пылесос, который будет подходить под ваши задачи, под ваш бюджет и не разочароваться через полгода, смотрите в наших следующих видео.